Теннис до сих пор считается игрой для аристократов, но на самом деле этим видом спорта может заниматься практически любой желающий. Эта увлекательная игра позволяет держать себя в отличной форме, и что немаловажно, заниматься теннисом можно в любом возрасте. В нашем регионе данный вид спорта набирает популярность. Желающих научиться играть год от года становится все больше. В детской спортивной школе, функционирующей на базе Дворца спорта, количество воспитанников растет с каждым днем. Он называется «Турнир одного выходного». Участвует 8 мальчиков до 12 лет, 6 девочек до 12 лет и 3 мальчика 7-8 лет. И они каждый между собой должны сыграть, каждый с каждым. И в основном играются тайбреки, так укороченные геймы называются. Состав участников турнира получился достаточно ровный по уровню игры. Каждый старался держать подачу. Борьба шла за каждый гейм. Жарким по накалу получился финал среди девочек, который по зрелищности ненамного уступил решающему матчу турнира Ролан Гаррос 2013 года между Марией Шараповой и Сереной Уильямс. Как и в той встрече, инициатива переходила от одной теннисистки к другой. И точно как тогда, победа в итоге досталась сумевшей совладать с эмоциями. Хава Хашиева признается, что ей всегда нравилась игра российской теннисистки Дарьи Касаткиной, и в финале она старалась играть в ее стиле. Я занимаюсь уже год. Я обожаю играть в теннис. Я люблю Касаткину. Касаткина, да, она 2 раза победила, но проиграла Осаковой. Я хочу заниматься теннисом дальше. Игра в теннис – это хорошая закалка выносливости, поскольку один матч может продолжаться несколько часов, и физические нагрузки здесь не шуточные. Помимо этого, занятие теннисом позволяет выработать мгновенную реакцию и отличную координацию. По словам тренера, нашим ребятам этот вид спорта дается, и у них хорошие перспективы на будущее. Много есть ребят талантливых, которые действительно будут играть. Я надеюсь, что если они не бросят, будут продолжать играть. Очень талантливые дети у нас. Поэтому, если мы еще больше внимания уделим, именно чтобы там спонсоры появились, не всегда же, допустим, Дворец спорта может помогать там. И другие, кто-то заинтересуется, было бы очень хорошо. Для победителей и призеров турнира организаторы подготовили медали и грамоты. Но расслабляться времени у ребят нет. Им предстоит отстаивать честь Ингушской школы тенниса на турнире во Владикавказе, который стартует в конце апреля. Ислам Дударов, Ахмед Исмурзиев, Дэни Тимурзиев. Вести Ингушетия.